Неочевидная неисправность сайлентблока, выявленная в ходе диагностики подвески. Не всегда механики могут определить на глаз, есть ли повреждение сайлентблока путем, соответственно, вывешивания автомобиля и раскачивания тех или иных соединений с помощью монтажки. В данном случае сайлентблок, можно сказать, что условно исправен. То есть он находится внутри своей обоймы и при этом не имеет внешних повреждений. Но если заглянуть зеркальцем в момент диагностики и пошатать подвеску монтажкой, мы с вами можем наблюдать вот такой дефект. Смотрим вот сюда и видим образовавшиеся микротрещины. В данном случае у клиента не было никаких жалоб на какие-то звуки посторонние, но во всяком случае автомобиль, со слов владельца машины, чувствовал себя неуверенно на дороге, соответственно, выскакивал из колеи. Причиной этого как раз является выходящий из строя сайлентблок.